Огромное спасибо Кристине Буравцевой за невероятную проработку, которую мы вчера сделали. У меня был запрос, связанный со страхом и волнением. После проработки я пытался смоделировать ту же ситуацию, где бы я боялся или очень сильно волновался. У меня ничего не получилось, я чувствовал себя уверенно. Попутно мы нашли еще эпизоды, где проработали мое чувство злости. И сегодня вот в похожих ситуациях, в которых я раньше злился, я понял, что я вообще просто чувство злости пропало. Было так непривычно, то есть у меня было совершенно другое поведение. И в конце вчерашней проработки я увидел внутри себя невероятный источник силы. Кристина, спасибо тебе большое и всем рекомендую мастера Кристину Буравцеву.